The Pictures представляет. Теперь я бы сказал о проблемах неценерного рынка по Украине. То есть, что мне не нравится, и мне не нравится много что. И игроки на рынке, не то, что мы такие какие-то умные или что, нет, мы не умные, не такие. Но имеем свое мнение и свой опыт, как нам это лучше как бы сделать. Сильное снижение маржи. В связи с войной э, все начали, понятно, что навозят техники, начинается вот это весь... Сливание, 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 особенно когда сезон плохой и июль заканчивается тем, что остатки, которые есть небольшие, если сезон плохой пошел, начинается вот это падение, и лишь бы продать, получить обратно деньги, и для того, чтобы опять закупки делать на заводы, потому что поставщики требуют определенных объемов, и каждый набирает на каких-то эмоционалки, я вижу, и потом заканчивается все, умирают толковые бренды. Вот мы начали дистрибьюцию, мы получили цену, я вижу, какая маржа у поставщиков, то есть у в Украину, о дистрибьюторов. То есть она ну, не маленькая. И потом я вижу, какую вот сейчас, даже банально, она наша Черниговская вот компанию, а после прорещения от русских Купера, да, и другой их техники, на котором мы 80 Мы замечаем другой. Те условия, которые нам предлагают, и зная входящие цены, ну, нам не интересно не то, что там, ну, раздеваться точно нельзя будет за эти деньги. Поэтому даже вот глядя на эти цены, которые сейчас там а, Оле, а, руководителю Черниговского компании предлагаются разными другими украинскими поставщиками, ну, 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 не интересно. То есть это получается, что ты ну, просто какие-то деньги, но ну, перспективы никакой нету. И я вижу эту проблему в том же самом вот, э -э -э экосистеме, вот этой климатической, среди поставщиков. Каждый в своей части что-то там думает в стрессе кто-то сидит из-за войны, из-за всех. Я понимаю, что ситуация как бы сложная. Но из-за этого начинается, как бы, снижение, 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 и рынок как бы высыхает. То есть сама как бы наша такая среда начинает мелеть. и... По факту, техники по инерции еще много кто довозит, довозит, довозит. И в итоге начинается вот эта гонка хоть бы продать. Хоть бы продать, вроде как бы рынок должен взять, но рынок ничего не берет, потому что есть объем рынка, есть падающий рынок. Потом вопрос вот это отсутствие климатической отрасли в Украине в целом. То есть получается, что есть какая-то масса у нас, да, игроков разношестных, есть определенный лидер, да, который тоже живет за забором. По факту, почему и получилось так, что... Uh, у нас получился конфликт определенный в январе. Потому что когда тебе говорят о том, что uh, сколько ты должен занести денег, uh, когда тебе говорят о том, что ты не должен посещать другие мероприятия, и когда тебе говорят о том, что ты должен продавать только вот это а другое нельзя то получается какое-то не несвобода то есть я как бы с геном мужика тоже мне это не нравится когда мне ставят какую-то рамку и говорят вот это можно вот это нельзя а, ну дяденька можно да то есть я считаю что если поставщик выстроил хорошую свою политику даже по поводу дистрибьюции в регион должно быть какое-то уважение должно быть какое-то такое отношение взаимовыгодное когда без авторитарности то есть на данный момент вот получилось Такое, что пошел как бы авторитарная часть, и вот есть лидер который рынка, который по факту закрывает вот эту часть и своим ресурсом может депинговать и, и закрывать, и не давать другим вырасти. Следовательно, все равно получается какой-то, ну, по факту, авторитарный режим в нашей климатической части, который не позволяет развиваться в отрасли. И получается, а другие игроки... Каждый в своем. То есть по факту дистрибьюторы, вот у меня так, картина такая слаживается, дистрибьюторы привозят большие технику, продают, покупают коммерческую недвижку. Региональные дистрибьюторы, как мы в Чернигове, как наша компания в Чернигове, привозят, продают, зарабатывают, покупают квартиры. То есть каждый вытаскивает деньги в маржу и начинает кидывать ее в какие-то другие активы, но не в свою среду, не в образование своих там, сотрудников, не партнеров, не развитие как бы отрасли в целом, а просто высасывают. Сейчас как бы все, ну не все, многие готовят план «Б» и идут на Европу, и деньги, которые зарабатывают здесь, перекачивают на запасное это. Тут вообще мелеть начинает. То есть все ресурсы выходят туда. То есть это мое мнение. И получается, что каждый тянет, насколько ему хватает, не знаю, мыслей, мозгов, да, кто-то там себе план «Б» сделать. Потому что у меня тоже, у меня были, когда война началась, мы уже как бы Чингисский регион полностью структурировали уже отдельную компанию, и мы планировали делать дистрибуцию. И когда началась война, я много где поездил, и у меня были предложения и в Америке, в Штатах, и в проект сделать в Канаде, и в Дубаях. То есть по факту можно было собираться и строить жизнь там, то есть полностью становиться там уже иммигрантом и выстраивать эту вообще всю компанию новую там и свои там 40 лет начинать и ну, в общем менять жизнь полностью. Но я считаю, что даже в бедных странах, там, в африканских, все равно есть богатые люди, которые, и есть ниши, которые дают хорошую прибыль. То же самое в Украине. И ситуация с войной реально сложная. Как она будет... Не знаю, но мы всегда в кризис, вот наш, у нас в компании, как-то мы давили всегда куда-то, что-то шевелили, что-то подымали, и как-то вот сейчас как-то собрали, вот вы не, не поленились и выделили время прийти, там, меня послушайте, между друг другом сейчас пообщаемся. То есть, значит, какой-то интерес у людей есть. Никто не хочет так уезжать, и те люди, которые уехали, не все, большинство, наверное, даже, не очень рады тем, особенно людям, которым там за 30, да, выше уже, не очень... Очень-очень. Но ну, это то, что я вижу, когда езжу везде. И у нас вот получается вот такая среда. То есть туда, туда, а тут мы хапанули, там монтажники как-нибудь справятся, что-то там как-то обучатся. И по, по всей цепочке, такому пирогу даже, не знаю, там по всему, как бы, можно сказать, суши, да, такому порезать. И вот каждый и оно как-то сбивается и как-то смывается какой-то хаос превращается хаос в данном случае ну, надо как-то заканчивать и как-то нужно переделывать это все в нормальную сферу у меня есть будет предложение дальше а, тоже хочу про культуру развития и обучения специалистов а, я очень много не только езжу но много консультируюсь и а, много как-то каких-то посещаю мероприятий выставок но разные есть вопросы, там финансовые, управленческие, какие-то маркетинговые. И я вот знаю, там вот есть где-то... То есть мне... Я про себя еще хочу сказать. Мне интересно сейчас люди. То есть интересны люди, которые дают какую-то интересную информацию, либо дают какую-то интересную как бы идею. А, Но ну, ее ты можешь получить с умными, интересными людьми в каком-то направлении. все У каждого есть какая-то сильная профессиональная часть. И бывает я там... О, там класс, классный человек, который вот по телевизору показывают да ну ты ему пишешь берешь билет летишь он любой человек поможет если это его профиль и он может и подскажет тебе как лучше сделать ту часть ту часть поэтому и я понимаю потом как оно начинает финансово отображаться на мне что все-таки амбиции начинают расти планы начинают расти и благодаря вот этим всем развивающим моментам, которые ты там сам себе мотивируешь и как-то сам себе идешь. И вот по обучению, я когда-то когда начинал, отучился еще в вывике. Сейчас уже я их тоже приглашал. Была учебная часть, но сейчас ее закрыли. Я там учился на монтажно-сервисном специалиста. Потом я учился в Кнубе на инженера газопостачения и вентиляции. И я понимаю, какие этапы знаний ко мне приходили, как я их мог использовать даже в Чернигове на инженерной части, какие деньги мы зарабатывали благодаря этим знаниям. Но сейчас, получается, много людей выехало. Много э, учебных заведений невыгодно. Э, даже мы вот в Чернигове расформировали свой монтажно-сервисный отдел. Он у нас всегда был убыточен. То есть если покупать нормальный инструмент, нормальный расходный материал, э, одевать, ну, то есть, нормальную спецодежду, нормальные машины, то есть чтобы как бы, было комфортно и обучать ребят, он минус. То есть, потому что, во-первых, э, в том плане культуры, что человек обучился, он не видит профессии, потому что как бы, профессии этой даже монтажно специалиста нету. И получается, что он начинает вот это там перекупать друг друга, и вот это понеслось, как бы, а потом в итоге время идет, в итоге человек на этом застрял, а обучать потом компании, как и мы в регионе, неинтересно. Ну, ты влаживаешь, и не уходят, влаживаешь, уходят. И мы сейчас передали все на партнерстве, на предпринимательской части уже как бы нашим сотрудникам и нашим некоторым партнером в регионе, она как бы не на аутсорс, а просто вот наше, которое розничное отделение, где мы много проводим экспериментов по рознице, мы передали на аутсорс ребятам. И, грубо говоря, но все равно деньги не те, и они не позволяют, те даже вот монтаж, все равно не позволяет зарабатывать так, чтобы можно было все это обеспечить и накопить на это развитие ну, я сейчас чуть дальше скажу, и есть здесь и Соклимы, ребята, и из холодильного, там, начального центра холодильного, тоже Станислав, по поводу того, что есть. И это нужно развивать. То есть дальше той идеи, которую я хочу донести, все-таки это нужно вызвать культуру, что нужно обучаться, и вызвать то, что это приносит прибыль, это приносит профессию, то, чтобы это превращалось в отрасль. Я вот был когда-то до войны еще в Майами на выставке, и там в Штатах очень разви... ну, развита вот эта часть вот этого вот культуры. Там монтажный сервис, специалист по кондиционированию, это как бы это профессия, которая есть и, там, и лицензия, и страховки, и все остальное, и это приносит дальше развитие, и даже поставщикам легче, потому что есть кому обеспечивать нормальный сервис, а не потом техника ломается и начинается этот весь вопрос. Поэтому отсутствие культуры развития и обучения специалистов, это, я считаю, одна из... Оно все закончится плохо, если это все не поменять, и по факту технику можно вести сколько хочешь, но если ее некому ставить, либо ставить ее плохо, то потом поставщик тот же самый будет заниматься тем, чтобы обеспечивать запчастями и этими всеми моментами это все, что понавозили. Потому что в основном вся техника даже недорогая, с разных недорогих заводов, она уже вся работает. И там, если ее нормально установить, нормальными инструментами сделать все по процессу, то она ломаться даже та же бытовуха, коммерческая, промышленная техника уже не будет. Поэтому это большая проблема, которую сейчас э, у нас как-то, ну, я просто вот решил позвать вас вот, всех для того, чтобы поднять эти вопросы и дальше начинать обсуждать, потому что ставить э, и за те 100 долларов монтаж, ну, за которые деньги нельзя развиться, люди не умеют читать монтажники, они, ну, то есть их, ну, не развивается эта часть, и она приводит к тому, что клиент бы и больше хотел, но будет, ну, не будет, э, будет это все за нападать. То есть хорошего ничего не будет, по моему мнению. По поводу заказчика так же самое, если ты приезжаешь, сколько мы получ... сколько ссор и неприятностей было с, с заказчиками. Я думаю, у... много у кого сталкивается, и даже их дилеры или партнеры по поводу того, что отказывается платить выше. И вот эта цена, которая мы в Чернигове как-то донесли и как-то держали эту цену вот на услугу на минималке. Хоть она. Как бы все равно низкая, она не позволяет нормально построить профессию. И получается, с заказчиком очень много случается разных, он не понимает, что а что тут отверстие просверили, там, то -то -то, за что платить. И вот эти все вопросы: это стоимость инструмента, машины, что добрался, что это пик сезона всем, как всегда надо, а нету культуры заранее это все ставить. То есть оно все приводит к тому, что и человек получает плохую услугу, либо он в дальнейшем, которое э, оборудование коммерческое промышленное нужно обслуживать, он не понимает, за что платить. Сколько у нас было сдано объектов э, вентиляционных, либо там, э, мультизональных, и мы говорим, вам нужен договор на обслуживание. Все, да-да-да, да, хорошо, да-да-да, да, хорошо. Потом один приехал, второй приехал, а потом уже приезжать никто не хочет. То есть и техника либо не работает, либо плохо работает, и другое энергопотребление. И вот это вот начинается, вот этой культуры даже донесения и каких-то правил работы с э, тем же Заказчикам нету. И проектирование то же самое. Ой, просчет что посчитайте, там проектировать. Ну и а что, а что оно денег стоит? Знания стоят денег, только у нас они как-то не ценятся, и это тоже нужно поменять. Техника на конвейере сделалась, а вопрос ее просчитать, спроектировать, правильно смонтировать, потом обслуживать и получить тот результат, который нужен надолго, то вот оно резко не поменяется, но в этом направлении нужно будет, мне кажется, двигаться. Потом вопрос: нет официального оформления. У нас реально люди работают без социальных гарантий. Я уже не говорю о какой-то там страховке, как в Штатах, профессиональной, да, если что-то случится со специалистом, хорошо, что у него, допустим, он работает в хорошей компании, где ему как-то компенсируют и помогут, да, если он хороший специалист, либо просто заменят по факту, либо м -м -м, не оформляют, потому что это все налоги, эти все моменты. Почему? Потому что предприниматели, либо собственники компании, либо руководители же ничего денег нет. Просто монтажный дел и вообще монтажная часть, она как дорогое удовольствие, не каждый себе может позволить. И получается так, что люди остаются не гарантированной ни социальной частью, ни страховочной какой частью. Я считаю, что над этой... Ну, следовательно, там маржа, которая дается на услуги. То есть не с чего брать и не налоги даже платить. То есть налоги не платятся не за того, что... Ну и культуры у нас, конечно, нету налоги платить. Но и в любом случае, если по людям посмотреть, они не застрахованы и не гарантированы. Если что-то случилось, все, человек там сезон потерял, семья есть, откуда деньги брать, уже все, уже проехали. Так... Дальше. Да, это не норм. То есть я так написал, это как у нас там среди ребят ходило. Херачить по 4-5 монтажей пик сезона по 100 долларов. Вроде, о, классно. Но это пик сезона. Заказчики не приучены работать, то есть заказывать это заранее. И, и все-таки у нас уже благодаря тепловым оборудованию, тепловым насосам и сплитам тем же самым, и то, что все, можно уже растягивается на весь год, но все равно у нас есть пиковые сезоны. И получается, я считаю, что норма монтажа там 2-3 штуки в день, и они должны стоить не 100 долларов, потому что 100 долларов, если вычесть расходные материалы, расходники, амортизации, там реально выходит не очень хорошая картина. А делать проекты и просчеты на шару, я уже об этом говорил. Ну, А за что я... так что посчитайте. И продавать технику дешево со всеми, со всеми. То есть оно теряется везде моржа. и получается та а, фундамент а, климатического рынка, который держится по факту на услуги и на обслуживании, он получается бедный. То есть у людей просто нет денег. И даже вот когда а, еще до войны у меня такой был случай, мы там покупаем ребятам нашим спецовки, а, несколько футболок, то есть на замену, да, и они все равно ходят некоторые там мурзатые. Ну, как я такой говорю, и один раз был такой случай, я такой тоже наехал у нас ты ты слушай, постирать не можешь. Оказывается, там у человека нет стиральной машины. То есть по факту даже вот, вот это то, что... А мы больше платить не можем. То есть если мы платим больше, нам вообще минус нахрен тот монтажный отдел. Нет монтажного дела, продать не можем. Ну то есть если розницу мы смотрим. И получается, что я еще прессую пацанов за то, что они грязные, что мы форму выделили, деньги заплатили. А по факту люди не могут себе. Я не говорю по всем, но есть вот эта база, которая людям нужна. И от этого выиграет тот же самый заказчик, что к нему придут нормально одетые ребята с нормальным инструментом, поставят ему технику хорошо. А у нас, даже вот как в Европе, там 350 евро монтаж, 500 коньер, да, В Америке, там, в зависимости с юга, начинает от 500 долларов монтаж до полторы тысячи на севере. Но тут вопрос там, количества монтажей и вопрос налогов. Там, каждый штат по-разному. Но у нас получается перекос идет. То есть то фундамент, я не знаю, может... И... То есть это мои мысли. Я считаю, что это неправильно. И я просто с этим сталкивался. Я сначала... У меня тоже были этапы, я хотел денег то есть, заработать, все там выжигал, мне надо деньги. Потом я самоутверждался в Чернигове, там, ой, сколько людей там полегло, можно сказать, морально. А сейчас как бы, у меня такой щелчок случился, подожди, ну дальше можно сделать то же самое, это будут деньги, что дальше, а дальше скучно становится. В чем вопрос, ты смотришь на это уже как-то с другого ракурса и понимаешь, что люди, которые делают важную работу, они как бы бедные, у них нету этого дохода, почему нету дохода, потому что цена, почему цена, а непонятно, почему цена. Поэтому над этим вопросом нужно думать, и получается, что кондиционирование, вентиляция, тепловой насос – это уже норма для нашего рынка и вообще. Вот. И там я считаю, что как есть много разных специальностей, там электрик, а у нас нет монтажно-сервисного специалиста с тем, чтобы человек мог даже до конца жизни работать в этой отрасли и поднимать там, степени, да, там, разряды. Да? У нас этого нет. Я бы этот вопрос тоже поднимал. И вот мы сидим не по тем рельсам. То есть мало заработка идет у особенно, ну я не говорю дистрибьюторов, до дистрибьюторов не имеют возможности реинвестировать в бизнес либо в себя, не имеют возможности развивать профессионально, не имеют перспективы развиваться вообще, не имеют мотивации работать. Почему не имеют мотивации? Потому что я тоже думал, вот тоже это строить, я смотрю на рынок, и я понимаю, как это будет тяжело делать. Потом думаешь, денег нету, думаешь, блин, денег нету. Это, ну, я с точки зрения бизнеса. А, Что это... Как, как, на, как наполнить вот эту всю среду, хотя бы водой, чтобы она не высыхало, а потом той же, как бы, рыбой, которую все будут образно ловить, если так взять. И получается... А мотивации нету. У монтажников есть мотивация. Они сезон отхреначили и пошли куда-то там окна ставить, либо там куда-то на заработки поехали, как раньше, да, там Польшу тогда выехали, когда открыли этот, сейчас вообще выехали много кто. И получается, а какая мотивация работать? Ну, то есть, я считаю, что конечник может оплатить там за кондиционера не 20-24 тысячи гривен или за монтаж не 4-6 тысяч сильно, если ему это очень нужно, а это ему очень нужно, найдет, там в ресторан раз не сходит. Поэтому я считаю, что вот эта проблема, которая у нас есть, и эту тупик, ребята, и мы я считаю, э, можно ввести техники сколько хотим, но без э, построения такого ну, при общении, при коммуникации, кто в этом рынке, без понимания проблем монтажно-сервисного э, специалиста, без понимания э, заказчика, что он за это должен платить и донесения до этого всего, до распределения правильной маржи, которая вот есть завод забирает свое, да, производители, есть дистрибьютор. Дистрибьютор нам свои задачи привести, маркетинг, то есть раз какой-то своей бизнес-модели продать эту технику оригинальчики которые на месте находятся решат сервис и монтажные специалисты которые будут грубо говоря этот комплекс ставить и э, брать на себя вот эти все моменты по решению каких-то вопросов через оригинальчик чтобы правильно распределялись задачи и правильно распределялась прибыль понятно что когда касается бизнеса то есть у меня тоже такой же инстинкт то есть у меня так или я как бы в открытую работаем как-то объединяемся либо как в Чернигове у нас было, выжигаем. Да? То есть, и мы с этой задачей очень справились, потому что когда амбиция встревает, и чистая коммерция без духовной части, без какой-то эмоциональной, ну, как бы, внутренней такой совестной части, и включается только бизнес, мне легко. Но это было мне легко, сейчас как-то, я понимаю, если это так общество построено, и так оно есть, то по факту денег тут в ближайшие годы не будет, а я считаю, что они есть. То есть в Украине очень много богатых людей и зажиточных людей. И сейчас очень много вот денег там в недвижке, в, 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 деньгах самих. Ну, реально людей есть деньги. Но оно как-то сейчас войной замораживается. Понятно, что ситуация не очень так хорошая. Но я, я понимаю, что я всегда... Сколько кризисов было? С 90-х? И там сколько мы уже там пару кризисов побыли. И мы в эти кризисы как раз наваливали на рынок. И занимали, выстраивали какую-то правильно для себя стратегию и забирали ту прибыль забирали эту территорию я думаю что у нас есть очень много положительных примеров которые можно копировать и которые можно мы можем передавать потому что у нас есть понимание это все отдать потому что нам это не жалко уже как оказалось потому что у нас есть другая цель более масштабная более интересная и которая еще есть там у меня как минимум 10 15 лет энергии мне хочется как бы ее ярче прожить и как-то, чтобы оно было прикольнее, чем просто как-то сидеть и, и ждать, что что-то где-то поменяется. Я считаю, что можно поменять э, самим.